Смотрите новости на БТБ. Здравствуйте! Президент Украины Петр Порошенко поздравил украинских военных с Днем Вооруженных сил Украины. Украинские бойцы унаследовали славу и лучшие военные традиции древнерусских княжеских дружин, войска Запорожского, солдат армии УНР, бойцов УПА и советских солдат, победителей нацизма, подчеркнул глава государства. Петр Порошенко выразил благодарность и признательность украинским военным, отставляющим независимость страны, положившим за нее свои жизни, а также ветеранам войны и военной службы, защищающим Родину. Сегодня каждый военнослужащий человек номер один в Украине, ведь каждый из них защищает территориальную целостность и суверенитет нашей страны. Мужество, героизм и патриотизм наших воинов способны преодолеть любые преграды на пути к миру в Украине. Слава Украине! Заседание трехсторонней контактной группы должно состояться незамедлительно. Это необходимо для решения неотложных гуманитарных проблем жителей Донбасса, а именно поставок продуктов питания, медикаментов, обеспечения теплом и энергоносителями, заявил президент Украины Петр Порошенко во время телефонного разговора с госсекретарем США Джоном Керри. Петр Порошенко также отметил, что англоязычные, ориентированные на реформы и мировые рынки члены нового правительства Украины способны обеспечить имплементацию соглашения об ассоциации между Украиной и ЕС. Джон Керри, в свою очередь, поздравил Украину с формированием нового Кабмина, в составе которого есть опытные реформаторы. За минувшие сутки боевики обстреляли позиции сил АТО 45 раз. Банды террористов открывали артиллерийский минометный огонь и стрельбу из градов. Под обстрелы попали полтора десятка городов сел и сел Донецкой и Луганской областей. В результате пострадали двое мирных жителей Донбасса. В районе Донецкого аэропорта наши военные продолжают отражать атаки террористов. Накануне отбили очередную попытку нападения. Артиллеристы сил АТО за сутки нанесли 21 ответный огневой удар по скоплениям живой силы и техники боевиков сообщают в пресс-центре операции. Наши войска на всех направлениях продолжают активную работу. В частности, военные саперы проводят уничтожение разорвавшихся боеприпасов, очищая территорию населенных пунктов. Противотанковое и механизированное подразделение совершенствуют практическое мастерство в использовании современных переносных противотанковых комплексов. Сегодня утром боевики обстреляли из града в позиции украинских военных у Мариуполя. Как сообщают в пресс-центре АТО, сепаратисты четыре раза применили грады, минометы и противотанковые управляемые ракеты. Наши военные дали ответ противнику. Среди террористов есть потери. Украинские военные и мирные жители не пострадали. За последние сутки количество нарушений перемирия на Донбассе значительно увеличилось. Об этом говорится в отчете мониторинговой миссии ОБСЕ, опубликованном в пятницу. По данным Совместного центра по контролю и координации в Дебальцева за сутки режим прекращения огня был нарушен 110 раз. Наблюдатели также заявили, что с 8 часов утра 3 декабря в аэропорту Донецка перемирия не соблюдалось. Постоянно фиксировались выстрелы из артиллерии и реактивных систем залпового огня в сторону аэропорта. В Донецкой области сотрудники СБУ и военнослужащие обнаружили и изъяли склад оружия боевиков. Об этом сообщают в пресс-центре ведомства. В тайнике было около десятка гранатометов разных модификаций, автоматы Калашникова, магазины к ним, гранаты, несколько сотен боеприпасов разного калибра. Арсенал был спрятан для сополосе вблизи дислокации украинского воинского подразделения. Боевики ДНР активно пользовались оружием. Из него обстреливали позиции сил АТО и населенные пункты ведется следствие. СБУ предотвратила продажу 19 украинских вертолетов в Россию. Об этом сообщили в пресс-службе ведомства. Преступную схему разработали должностные лица одного из киевских госпредприятий, которые находятся в стадии ликвидации. На его балансе 6 самолетов, 19 вертолетов, авиационные двигатели и другое оборудование. На протяжении года ликвидационная комиссия предприятия пыталась добиться разрешения на списание авиапарка на металлолом. А параллельно злоумышленники вели переговоры с российскими Компаниями о продаже якобы утилизированных вертолетов. Кроме того, мошенники уже подготовили документы на списание и дальнейшую продажу авиадвигателей на миллион 700 тысяч гривен. В СБУ сообщили, что рыночная стоимость техники, которая находится на балансе предприятия, составляет десятки миллионов гривен. После ремонта ее можно задействовать в зоне АТО. Соединенные Штаты вернутся к вопросу поставок вооружения в Украину в январе. Такое заявление сделал сенатор-республиканец Джон Маккейн. То, что США до сих пор не предоставило оружие украинским военным, политик считает позором. Кроме этого, сенатор предложил Франции оставить себе вертолетоносцы «Мистраль», которые были предназначены для России. По его мнению, Париж должен выплатить россиянам неустойку и сам пользоваться современными боевыми кораблями. Ну и вчера министр обороны Франции жан Ивле Дриан впервые сказал, что Франция может оставить себе Мистрали. Накануне Маккейну удалось провести через Конгресс поправки к бюджету на оборону, предусматривающий отказ от российских ракетных двигателей РД-180. Они применяются для вывода на орбиту не только гражданских, но и военных спутников по заказу Пентагона. США считают, что интересы национальной безопасности оказались в зависимости от российских технологий. Ранее сотрудничество с Россией прекратило агентство НАСА. Там планируют в течение двух лет отказаться от российских ракетоносителей «Союз». Взамен разрабатывают свои собственные. Один из них, Орион, успешно испытали вчера космический аппарат многоразового использования, запустили на орбиту, провели ряд опытов и успешно вернули на Землю. Предполагается, что после 2030 года на Орионе человечество полетит на Марс. Следственный комитет России объявил в розыск трех украинских народных депутатов Юрия Березу, Андрея Левуса и Игоря Масичука. За их высказывания по поводу событий в Грозном 4 декабря федерации обвинили в призывах к терактам в России. Ранее Рамзан Кадыров поручил своим правоохранительным органам похитить этих украинских политиков и доставить их в Чечню. Не стесняясь выражения, глава Чечни пообещал, цитирую, закопать их глубоко в землю. Конец цитаты. Напомню, что комментируя нападение Вооруженных людей на Грозное, Игорь Масичук призвал открыть второй фронт против России на Кавказе и в, Север, э, в Средней Азии. Юрий Береза заявил, что на восточных границах Украины союзники Киева начали борьбу против России. А Андрей Левус сарказмом предложил Кремлю сесть за стол переговоров с чеченскими ополченцами. Отвечая на заявление Кадырова, Юрий Береза поинтересовался, когда в Украине будет возбуждено уголовное дело против официальных лиц России за похищение Надежды Савченко. Ну а Министерство внутренних дел Украины начало проверку угроз президента Чечни Рамзана Кадырова в адрес ряда украинских депутатов. Об этом сообщил глава МВД Арсен Аваков. Вероятнее всего, следствие вынесет соответствующие санкции в отношении Кадырова, которому Арсен Аваков посоветовал, цитирую, «закопать в землю прежде всего свою спесь». Конец цитаты. Украина перечислила России авансовый платеж за декабрьскую поставку газа. Вчера «Нафтогаз Украины» перевел на счета «Газпрома» 378 миллионов долларов. Это предоплата за поставку миллиарда кубометров газа, сообщили в пресс-службе компании. В «Газпроме» подтвердили получение денег. Третий энергоблок Запорожской атомной электростанции снова работает. Об этом вчера вечером сообщили в пресс-службе станции. На данный момент действуют 5 энергоблоков АЭС. Суммарная мощность генераторов составляет 4670 мегаватт. Напомню, что третий энергоблок был отключен 28 ноября из-за повреждения обмотки трансформатора в секции питания блока. Радиационных последствий отключения не было. В Киеве в период с 9 по 18 декабря будет работать миссия Международного валютного фонда. Возглавит ее Николай Георгиев. Об этом говорится в заявлении постоянного представителя МВФ в Украине Жерома Ваше. Миссия обсудит с представителями украинских властей продвижение экономических реформ в Украине. Предыдущая миссия МВФ завершила свою работу в Украине 25 ноября. Ну а далее на ВТБ курсы валюты цены на горючее. Оставайтесь на нашем канале и хорошего вам дня. thank mm -hmm. you